Короче, Марина Морлок. Я с вами в Струнино, иду от медицинского центра. Струнино в снежном плену. Я еле дошла, потому что снег, он везде. Он набивается в рот. Он все дороги занес. Смотрите, вокзал весь в снегу. Вот, я на Струнинском мосту сейчас нахожусь. Наконец-то я дошла. Вон там храм. Видимость очень плохая. Люди все в капюшонах. Снег засыпает. Смотрите, это вот железнодорожные пути. Но рельс нет, не видно, потому что все засыпало снегом. Мне снег набился за пазуху. В общем, слава богу, я думала, я просто не дойду. Короче, я думала обратно, но думаю, мало ли, на крайняк будет какие-то проблемы, такси возьму. Какое такси? Машины вязнут в снегу. Собираются по несколько, там, по два, по три мужика, их выталкивают из снега. В общем, но автобусы и машины все-таки ходят, но очень медленно. И я дошла пешком. Короче говоря. Ну, люди, кстати, гуляют. Людей много. Смотрите, на платформе, как много людей скопилось. Вот. И некоторые даже вполне надели капюшоны и ходят, гуляет молодежь. Настроена вполне оптимистично. Я надеюсь, что людей много. Опоздал я на 2 электрички. Вот. Потому что я думала, обычно вообще тут дойти до вот этой поликлиники, тут дойти минут 15-20. Ну, 20, ладно. Если не бежать, то 20. Ну, я шла, наверное, час, наверное, пробиралась в снегу. Плюс тут ходит еще автобус обычно часто. Но сегодня автобуса как бы не было, потому что тоже он, видимо, завяз. В общем, вот столько-то народу. Блин, ничего не видно. Вот это все пелена снегов. И вот, собственно, я в снегах. И вот там вот тоже снег. У меня уже снег набился в капюшон. И набился вообще везде. Вот. Дядя Руслан приехал в Бужниново, а там меня нет, потому что я думала, я в 2 часа уже буду, а сейчас уже там 3:30, наверное. Или 2:30. Ну, я даже не знаю, сколько время. Вот. И вот люди все ждут электричку. В общем, зачем я ехала в такую погоду? Какая нужда меня? Смотрите, там собаки воют. То есть та сторона Струнина, она такая более коттеджная. У меня сопли текут. Ужасно вообще. Ну а что можно в такую погоду ожидать? Смотрите, какие дома, все вообще, все в снегу. Народ даже веселится. Вот. Вот там он. Закрыты даже ларьки с выпечкой. Ларек мой любимый был закрыт. Люди даже с колясками. Вот. И в общем все такое снежное. И вот такие вот, короче, снежные всякие домики. Смотрите, все прям покрыто снегом, как сказочное. Просто какие-то сказочные пейзажи. Вот тут вот с этой стороны вот эти домики, они летом выглядели неказисто, но летом тут много зелени. А сейчас они все в снегу. Я сегодня первый раз, у меня такой первый выход. Я первый раз в Струнино зимой. Ребята, первый раз такой я зимой, потому что я тут была весной, тут была летом, я уже говорила, а зимой я первый раз решилась, короче, приехать. И оно меня встретило. Ну, еще снег начался, еще вчера шел снег везде. А сегодня он просто усугубился еще больше. Вот. И сейчас еще и ветер поднимается, а ночью обещают заморозки, там минус 10, даже где-то до минус 15. Вот. Но пока не холодно, пока только снег светло идет. Собаки там лают. Вот смотрите, вот такое вот. Вот оно снежное Струнино. Сейчас я его сниму панорамой прям. Люди здесь гуляют даже с детьми, то есть это не напугаешь ничем. Снегопад не страшен. Разгребают все с лопатами, разгребают машины, куда-то едут. Еще, несмотря на погоду, куда-то пытаются ехать. Ну, очень красиво, конечно. Я даже хотела сегодня выйти, у меня была идея встать пораньше, выйти пофоткаться. Ну, когда я вышла, я поняла, что все просто замело и некуда ставить штатив. Вот, то есть настолько конкретные снегопады тут начались. Вот. Такие вот дела. Нет. Ой, что-то тут очень ветер сильно дует, мне прям за пазуху. Наверное, поэтому я, наверное, пойду уже вниз. У меня весь снег налип даже на смартфон, вот настолько все.
Вот. И все в ветре, в снегах. Буду спускаться, потому что очень-очень, короче говоря, очень еще и очень скользко. Вот. То есть тут не только снег, как бы снежок, а под снежком ледок. Там многие люди идут, падают. Вот. Ну, я все-таки сегодня, несмотря на погоду, добралась до медцентра. Вот. Сделали мне УЗИ, сказали, что... Ну, это я, наверное, дома уже расскажу, не буду на улице рассказывать подробности. Ну, что пока, собственно, жить буду. Вот. Такие дела. Смотрите, все ступеньки, нафиг все ступеньки. Можно просто садиться, скоро вот еще немножко наметет, и ехать прямо на задницу. Можно слепить много снежных баб. Ох, вот морская, не слепишь, он сухой. В общем, вот такая красота тут. Просто красиво. Ну, вообще в такую погоду что надо брать? Надо брать термос, наливать туда глинтвейн, чай, кипяток, что-нибудь, одевать комбинезоны теплые. Вот, завязывать на все завязочки, короче говоря, варежки надевать с резинками, чтобы не терять их в снегу, и идти гулять, потому что, конечно, на улице прикольно. Настоящая зима такая вот, не знаю, тут можно в снегу, наверное, дети некоторые, кстати, веселятся, в снегу можно барахтаться, делать снежных ангелов, просто там, главное, чтобы тебя не занесло с головой. Вот. А так вообще, конечно, снега дофига, это даже весело было бы, если был Новый год, это было бы прикольно. Вот. Не знаю уж как, дядя Руслан говорит, что там упало дерево на железнодорожные пути со стороны Москвы, поэтому, короче, он не мог долго проехать. Что вопли какие-то, это жач. Крики из машины, то есть кто-то, видимо, оценил ситуацию, как ехать в такую погоду на машине. Вот. В общем, такие вот дела. С вами была Марина Морлок, Трунина в снегу. Чудесно, конечно, тут. А самое главное, тепло. У меня вся намокла голова уже, все намокло все, но вот прям такого мороза нету. Вот. Все, мне пишет, что разряжена батарея. Спасибо всем, кто был со мной сегодня. Вот. Что-то, видимо, от холода все-таки аккумулятор быстро очень разрядился. В общем, с вами была Марина. Ставьте лайки, антилайки. Пишите, как вы сегодня вообще, как вы пережили сегодняшний день. Вы сегодня сидели дома, не уходили никуда? Или вы сегодня откопали свою машину? Или как вообще? Или вас настиг транспортный коллапс? Ну, сегодня, я говорю, сидеть только где-нибудь у камина, там, греться, пить глинтвейн, конечно. Лучше, наверное, воздержаться от поездок, не уходить, наверное, далеко от дома все-таки. В общем, такие вот дела. Спасибо всем, кто меня смотрел. Всем счастливо. Вот. Так вот. И пока-пока.